Всем привет, ребята! Мы начинаем ваш просмотр. Всем приятного просмотра. Спасибо тебе большое. Я очень благодарна. Да что ты, не за что. Кстати, прости за вопрос. Ты можешь открыть глаза? Ладно. Ты такая красивая. Спасибо. Пошли ко мне домой. Пойдем. Эта серия подошла к концу. Кому понравилось это видео, ставьте лайчики. И продолжение следует. Пока-пока.